В общем, я не знаю, с чего начинать, поэтому начинаем, пожалуй, с этого. Отойди от меня, ты чё? Идиот, сейчас все будет. Наконец, я уже заколебалась, боже! Невинный. Оу. Мне сегодня не везет, похоже, очень. Ага, уже стреляют, хорошо. Ну ладно, спасибо. Что за... Алло, ты О, второй шанс. Боже мой, я уже час хожу тут с это. Где все? Да твою! Сегодня официальный день проигрыша или что, я не понимаю. Ладно, сейчас мы затащим, да? Я буду очень рада, по крайней мере. Откуда ты взялся вообще, чел? Ну все, супер. Круто. О, пистолет. Где ты? Оу. Сделала дефолт и радуется. Это что такое? Тут чел очень сильно лагает, как я поняла. Да. Блин! Какого хуя? Нет, ну правда, что вот это было? Опа, сейчас сразу -2. Туда ее. Туда ее, блин. Честное слово, я хубы... Ой. Ура. Не пойму, а кто это? А, мамочка. Боже мой, как же ты лагаешь. Блин, инвентарь открылся, господи. Все, мы молодцы, отлично. Чёрт, она джамперша. Ну и не таких ебали, как говорится. Допрыгалась. Не пойму, он кемперит или нет. Что за прикол, как я не взяла? О, все, мое. Отлично. Мне сегодня очень-очень сильно везет на убийцу, видимо. Вроде бы еще один остался и все. Оу, вот девочка. Кто-то еще, но не понимаю где. По-моему, там чья-то рука. Ага, привет.